Эй, hey, hey, всем привет, с вами Тимми за Киллер. И перед тем, как делать обзор на игрушку под названием София Корс, она же проклятие Софии, я хотел бы сделать вам одно небольшое объявление, но которое будет весьма важным, потому что я хочу переименовать канал. Название будет стоять в новых, в нововышедших видео и сам канал будет переименован буквально сегодня завтра где-то в промежутках не более короче интервал будет займет чисто сутки можно даже сказать а канал будет называться The My Stuff Show и с прежним названием можно будет попрощаться ну так вот, также у меня есть для вас еще одна новость. Это хорошая. Мы сейчас будем играть в офигенно страшный инди-хоррор под названием, как я сказал, Проклятие Софии. Здесь нам нужно будет... Такс. Здесь нам нужно будет... Это, можно сказать, э, не пародия, но какая-то своеобразная версия, которая тоже чем-то короче впечатлило всех, что эта игрушка вышла в стиме, она не помню сколько там стоит, но короче игрушка похожа на Five Nights Freddy, тут нужно бегать, у нас видно вот что есть четыре камеры, короче мы должны будем их постоянно подбегать на правый щелчок мыши и заводить, когда у нас вот этот вот вот видите у нас убавляется на камере А, мы сейчас ее подзарядим и она вновь полная в, нашем, в нашей игре имеется два этажа, с двумя камерами на первом и с двумя камерами на втором этаже. И будем мы с вами выживать, по-моему, по часам, что ли, здесь как-то сохраняется прогресс игрушки. Блядь. И кто-то уже ломится к нам с вами. А тут, по-моему, если постоять возле, вот, допустим, двери, окон, тут можно будет понаблюдать, как дверь, приоткроется откроется, и приведена она уйдет, но на след через следующий час она уже будет весьма, блядь, злой, я не знаю, это София, а она нас просто с вами будет пиздить, как хочет. А вот, собственно, второй этаж, где мы должны будем зарядить, блять, по-моему, кто-то только что был в окне. А, так вот, нам здесь нужно будет зарядить камеру А, С и камеру Д. И стоило нам спуститься отсюда, у нас уже камера Д начала убавляться. Видать, это вездесущая стручка уже здесь. Наша задача не наткнуться на нее, потому что наткнувшись на нее, возможно, мы можем отвернуться от нее. Я пока не знаю, но если, короче, мы ее увидим, то она разобьет нам щит. И щадить она нас явно не будет. Но у нас пока все полное. Сейчас, по-моему, будет 8 часов и будет сохранялочка. Первая у нас с вами сохранялочка в этой игрушке. Давайте дождемся еще минуту. Вот он, собственно говоря, чекпоинт. И мы слышим уже какие-то странные звуки. я, наверное, буду визжать как сучка, потому что здесь, по-моему, а здесь у нас есть ноутбук, вот он. А здесь, ребята, мы можем посмотреть, короче, на нашей камеры, короче, где они там находятся, в состоянии они рабочим или нет. Если вдруг какая-то из них сломается, то мы должны будем через этот самый ноутбук починить ее. И вот здесь у нас следующее задание, по-моему, прожить до 10. Нам нужно с вами дожить. бля. Вот начинается, ребята, дикий пиздец. Главное не наткнуться на эту суку. Фу. Главный герой так дышит, что это просто пиздец. Давайте не будем смотреть. Блять. Где-то у нас разбилась лампочка. явно не нравится ребята потому что при таких страшных звуках блять эта сука может взяться откуда угодно я, я вам напоминаю нам нужно прожить еще полтора часа блять представляете в этом доме с этой сукой нам надо жить еще полтора часа я не знаю доживем ли мы до хотя бы до 9 потому что Говорят, она... она бес... Она, она беспощадная, она не жалеет никого. И она просто может напасть в любой момент и нахуй нас, блядь, с вами раз. Разъебать, если честно, я ее где-то слышу, уже вот здесь прям рядом, она плачет, я не понимаю где. Блять. Где-то она здесь, ребята, блядь, скорее всего, она на втором... На втором, блядь, этаже нахуй, потому что, блядь, у нас там д от этого лося отключилась. Давайте быстрее посмотрим в по Так. А знаете, что было сейчас самое такое, блядь, ужасное, если бы мы э, за... при закрытии ноутбука... Обнаружили ее ебальник на весь наш монитор, блять, экран нахуй. Блять, чуху здесь что-то нам пизда будет, ребят. Почему-то мне так кажется. Ну давай, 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 задержай. было весьма впечатляющий блять давайте продолжим с 8 часов Блять, это, это тихий пиздец ребята она меня так напугала блять у меня круто я хотел сделать глоток чаю короче и у меня чуть весь этот не вылился нахуй вместе с кружкой потому что она буквально внезапно она вылетела я даже не успел понять откуда она вылезла и я тупо можно сказать вот отсюда я вышел повернулся вот здесь вот да и она выпрыгивает на нас возможно вот из вот этой комнаты в которой я почему-то не могу посмотреть но возможно это и к лучшему блять потому что <существ> сука взялась откуда-то оттуда а, в предыдущих предыдущие разы, когда кто-то стучался к нам с вами в дверь, я говорил, да-да-да, войдите, но... Но в этот раз я не хочу, чтобы эта сука вошла сюда. Фу. Опять, опять этот проклятый звук. Нет, здесь все нормально. У уходим отсюда. Нахуй быстрее. Ее волнует, мне кажется, сейчас второй этаж. Смотрите, она активно нам лампы то хуячит на втором этаже. Ой, блядь, где лампа разъебалась, сука. Сука. Я не хочу поворачиваться, у меня еще звук на громкость стоит на всю. Ну давайте. Фу. Она нас еще по-любому раз раз, но это, ребята, потому что, блядь, мы должны снять серию полноценную какую-нибудь. Что то смотреть, что -то случилось? Сука, сломал нам камеру, походу, блядь. Вот, сука, голова, крыса, блядь. Где наша камера? Вот, у нас ошибка здесь, нам надо будет перезапустить что-то здесь. Она нам две вырубила камеры, представляете, две. Что? Надо здесь что? А, а, во, во. -во здесь представлять надо еще и настроить правильно все потому что нет нихуя а э... подождите что-то мы сделали не так почему-то здесь у нас ошибка стоит а возможно все должно быть красное или наоборот что-то надо включить блядь, я не могу понять что если включить то это сюда я довольно долго это сижу и разбираюсь здесь, потому что она может сейчас... Я сейчас уберу монитор, а там хуяк и ее игло. И в принципе все. Привет, нахуй. Нет, я не знаю, что происходит с камерой. Давайте мы, чтобы не потерять остальные, заведем хотя бы, блядь, вот эти. И эта сука где-то уже стонет, ребята. Она где-то здесь. Я хочу убавить звук и закрыть... Нахуй накрыть монитор какой-нибудь тряпкой, но я не могу этого сделать. Я сейчас буду орать и обосрусь нахуй, потому что... Нет, она сломала нам... Блядь, и она её тревожит. Ой, сука. Ой, всё, ой, пи... всё, блядь. Готовьтесь, я вперёд. Она сломала, она... С каждым часом, походу, залежается все таки заново все что мы имеем. Но она спустилась с этого этажа нижний я надеюсь я аж рукой блять рот прикрыл потому что я сейчас буду визжать вы наверно глохните нахуй от моего вопля блять по всей видимости она спустилась сюда где-то мы слышим лампы лампы ломаются лампы я не знаю где нет она, она... ребят у меня по-моему у меня мышка выскользнула из руки потому что у меня ладонь вспотела блять третий да. день сейчас будем с вами жить мы потому что бог любит троицу, как я говорю вам еще раз ну, судя по всему, мы сделали все правильно. До 8 мы прожили. Нам осталось до 10, до 12, до 2, до 4 и до 6. Это целых еще 5 чекпоинтов. Вы представляете? А я прожил только один. Это пиздец. Это пиздец, друзья. И предотвратить камера. Она прошла откуда с потолка, да? Она мне, по-моему, вылезла вот здесь. Где-то здесь. Но время шло уже давно, за 9. Да-да-да, София. Стучись к нам. Главное, не ломай наши камеры. А что делают э, данные лампы в таком... Я бы не сказал, что он хуёвый этот дом. Потому что он выглядит довольно-таки неплохо. Что делают вот такие вот ублюдочные камеры? Ой, вернее, лампочки. В таком блядь, доме. Почему дом освещается от какой-то, блядь? Да блядь! Нет, ребят, я, наверное, завершу этот выпуск. А... потому что это полный пиздец. Я разлил чай, я почти разбил крышку, я, блядь, почти разбил все вокруг, блядь, что здесь стоит. давайте сделаем два глубоких вдоха и просто нахуй забудем об этом хотя бы на несколько дней а пройти эту игрушку я вам обещаю немного позже возможно через выпуска 4 может быть 6 где-то так это случится довольно таки быстро возможно через 2-3 дня я начну ее проходить а может быть и через дня 4 но пока короче я не уверен и не знаю потому что я, мне страшно, блядь. Я, блядь, тут снимал видео, скоро оно, короче, появится после вот этой Софии. Она называется Эмили wants to play. Эмили хочет поиграть. И я, блядь, честно, долго переживал, блядь. Потерянные нервы от этой Эмили, но София меня просто нахуй добила, блядь. Поэтому Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Я вам напоминаю, что название канала изменится из «Тимми The Killer. Оно переименуется в другое, которое в другое название, которое Которое звучит так. The My Stuff Show. Всем спасибо за просмотр. До скорых встреч. Ждите новых видео.